Вот мы и приехали на море. Да? Да. А тут мы живем. Чего ты, Настя? Лохматая вся с дороги. Привет, помаши. Привет. Завтра еще будет день. Ну идем. Вот здоровый, наверное. Вот это Богдан, привет. На рыбалку, да? Бассейн. Эй, Кирилл, ты куда? Кирилл, ты куда смотришь? Никуда. За Эдика можно подглядеть? Подглядеть за тобой можно? Нет. Нет? Ну что ты, да? Здрасте, говорит. Ты что, ко мне на вы? О, давай, заходите. Боишься? Конечно. А что ты? Там смотри, как удобно. Будет прохладно ночевать. Здорово. Не ходите. У нас вид из окна. А там вот аквапарк, в который мы поедем сегодня. Вот она. Киря, выйди, не надо. А попугай где? Дочь, выходим. Аня вешает попугая. Ань, тут не клади. Я одежду попугая вешаю, а не попугая. Я сказала одежду. Такой вот у нас вид из окна. Тебя допустим. Гена, да, как смотри, какая-то бухта получается здесь. И там еще. Сынок, ты делаешь работу тети, да? Стекла облизываешь? Какая? Нет, мам, не надо лучше. Чего, ты боишься? Да, Чего ты боишься? что ты меня напугаешь. Я Не тебя надо лучше так делать. напугаю. Вот сюда мы Вот акула. приехали. Оп. Акула. Стой. Ой, какая страшная, зубастая. Какая большая. Страшновато, конечно, выглядит. Вот представь, плывешь и такая, хватит. Да не, я туда полностью поотрывала все. Да не, я туда полностью помещу. Акула, мам. Да, дочь, смотри под ножки. Давайте вперед пройдем туда, посмотрим. Почему-то все туда идут. Ой. Лаванда. Зачем? У нас есть план. Там на нем написано, где тебя искать?
прикольно, но как-то нет. Надо просто где-то в серединке. Ой, такая большая территория, как бы с детьми тут потеряемся. Может. Видишь? Да, дочь. А вот детский, давай сюда сядем, а потом будем... Ань! Если тут не забыть. Аккуратно. Чет? Анюта, ты должна ноги подгибать, у тебя ноги. Поняла? Ноги поджимай, прыгай. Ты встаешь на них, а не надо вставать. Настя, плыви. Мам, пойдем помажемся, они все. Нету пока их, ты договорил. На это? Ну ты посмотри, ты дрожишь весь. Надо посушиться. Потом, пойдем. Поделитесь своими эмоциями. Здоровски. Прям вот и все, и здоровски. Ага. И все? Не, дух захватывает. Ну, по твоему лицу видно, что не просто здоровски. Девушка, а вы не подскажете, а где? Да вообще она простая, Лен, ты чего? Вон, посмотри, вот это желтая и синяя, тут же какая высоченная. Да, желтая и синяя? Ну, ты меня не толкаешь. Ты что там? На попе скатываться, да? Сюда? Позвольте у вас взять интервью. Какое? Как вам нахождение здесь? Здорово.
Прям вот здоровская. А что ей здесь больше всего нравится? Горки. Горки и все. Да тут одни горки, а что тут еще может нравиться? Так, Катался? или катайте, или А мы сейчас забираю. уже идем. Идите, идите. Все, идем. Вообще, чем далее, не... Сынок, иди за папой. Сынок, за папой. Настя, быстрее.